Здравствуйте, зрители! Итак, наконец-то увидел в этом году первую серьезную грозу. Причем дождь льет как из ведра. Правда, вчера град был, но до нашего района он не дошел. А сегодня приехал в торговый центр по делам. А тут выхожу, уже бабахает во все. Аж темно стало. На улице было светло, буквально короткое время. И теперь просто гроза, точнее. Наблюдаю, может, засниму интересные кадры. Но, скорее всего, уже все. Кстати, в прошлом году вообще дождей толком не было. Оп, нормально сверкает. Шаг. Встать бы куда-нибудь поудобнее. Попробую с этого ракурса. Ноги промочил. Ну где молния-то? О, нормальный кадр. Так бабахает, у машин даже сигналка срабатывает. Телефон выключил, сел в машину, так шарахнуло. Блин, не успел заснять в этот момент. Ну все, всем спасибо за просмотр. Пишите комментарии, ставьте лайки.